А вы знали, что чихнуть с открытыми глазами почти невозможно? Давайте разберемся, почему так происходит. Представьте, что в ваш нос попала пылинка. Это как маленький блок пыли в пещере. Ваш мозг получает сигнал. Внимание, нарушитель. Мозг – это как главный командный блок. Он запускает супермощную программу очистки. Это называется рефлекс. Он работает автоматически. Вы делаете глубокий вдох, набирая воздух. А потом апчхи! Воздух вырывается наружу. Со скоростью 160 км в час. Это быстрее, чем едет вагонетка по рельсам. Так почему же закрываются глаза? Во-первых, это защита. Ваш мозг, командный блок, посылает сигнал векам. Он говорит им «закрыться, быстро», чтобы пыль и микробы не попали в глаза. А во-вторых, при чихании создается сильное давление. Глаза закрываются, чтобы защитить себя и от него. Это очень умный механизм нашего тела. Так что в следующий раз, когда чихнете, знайте, ваш организм просто заботится о вас.